Доброго ранку всім, хто прокинувся. Це Ринково Еспресо на телеканалі Тоніс. І в нашій студії вже є гостя. Це народна артистка України, засновник, режисер і художній керівник Київського академічного театру колесо Ірина Якіна-Кліщевська. Доброго ранку Доброго ранку. ну, по перше. Хотілося б запитати взагалі, тому що а, театр Колесо – взагалі особливий театр серед усіх київських і напевно українських театрів, і хотілося а, запитати про те, взагалі, як виникла ідея у вас заснувати саме такий театр, тим більше враховуючи, що його було засновано у 1988 році, а через сім років після того, як ви закінчили університет. Тобто, молодий спеціаліст вирішила заснувати свій театр, бути в ньому режисером. А, як це взагалі? И удалось это заработать. удалось это заработать в такие непростые часы. Вы знаете, 25 лет тому назад были вообще действительно э, уникальное время, потому что как раз это, вот, мы говорим, мы дети перестройки. То есть да, возникло так, так, очень раз. много в городе Киеве, возникло около 70 театров студий, которые работали называлась самоокупаемость. То есть зарабатывали деньги, такая финансовая была система. Только то, очень не много на было... было. Нет, нет, нет. Было просто очень много возможностей. Mm -hmm сделать. Возможности организовать свою студию. Вот так вот из театральной студии возникло театр «Колесо», который стал и он появился на Андрейской спуске, потому что нам предложили здание и даже говорили, вот еще выше есть еще одно помещение. Может вам еще, может вам еще надо? И уникальность театра, ну, это но Я так понимаю, что «Колесо» это через то, что ну цикличность такая, не, не завершена никогда. Ну, это вечное движение символ вечного движения. То есть это вот мы и крутимся. Желательно вверх, а не назад. Ну, расскажите про цей символ, э, цего руху. Вас у вас нещодавно начался новый сезон. И что нового, что ожидает наших глядачів? Ну вот у нас как раз завершился 25-й сезон театральный, и 25 лет мы отметили. Это действительно такая знаковая, знаковая дата, как бы. А новый сезон мы начали 26-й, начали 25-го августа. Mm. цифра 25 у нас фигурирует в нашем, как бы, э, нашей биографии все время. И этот новый цикл мы начали нашей известной очень такой пьесой «Шантропа». Это классика, она написана по пьесе Панаса Сахсаганского. И э, очень интересно, она актуальна, она об актерах, о режиссерах, антрепренерах, о о спонсорах, они раньше называли купцами, а теперь спонсоры. То есть все эти отношения, она очень такая, э, и очень пользуется популярностью у зрителя. И знаково то, что почему мы начали с этой пьесы, с этого спектакля, потому что сто лет как написал Панас Сасаганский эту пьесу, и 20 лет, как мы ее играем. Вот такой вот Прогресс э э настоит на месте. Он рухается. Вы выкрустовывается в ваших спектаклях какие-то новые технологии? Как-то осуществляете, чи вы святатор? Конечно, обязательно. Конечно, обязательно. Мы, во-первых, очень люблю mm -hmm. технику. Mm -hmm. <laughs> То есть, и эти вот такие вот новшества какие-то мы очень любим применять. Конечно, у нас уже есть и проекторы в спектаклях, и спектакли например, о, о офисных страстях. Это новые советские, то есть, боже мой, советские. Это новые современная немецкая драматургия. Называется он Push-Up, то есть, вверх. Push-Up, да. Но это не тот Push-Up. под давлением. Я тоже подумал про то, что есть не той. Это, и у нас там есть лифт, такой зеркальный, как бы, проекторы, камеры, идет онлайн трансляция на э, те, кто сидят не очень удобно, они видят это по телевизору, то есть mm -hmm. мониторы включены. Э, то есть и самые разные, это просто вот конкретно, я говорю, то, что именно mm -hmm. недавно было сделано. Так что мы любим самые разные эти, и обязательно театр, конечно, должен идти вперед, вперед со временем э, и внедрять, естественно, но всегда можно расстелить коврик, стать актером, mm -hmm. и все равно сыграть. Так что можно и так, и так. Скажите, Напевно, всі знають, що театр колос відрізняється головною фішкою, своєю камерністю. А це, це дійсно фішка, чи чи можливо це просто так, як почалося 25 років тому, так просто все і продовжується. Я до чого просто веду. Ну розумію, що є амбіції, і невже не хотілося б розширюватись а, більш там велику сцену, більший зал, більшу аудиторію? Ну. Я к сцепу-то Ну, если бы нам дали помещение побольше, мы бы там тоже распространяли. Ну, мы когда выезжаем, мы играем на... распространяемся на все пространство, которое нам предлагают. Но в принципе, мы начинали спектакли, у нас были на небольшое количество людей, мы когда поняли, что мы можем разместиться на сцене, и нельзя... Это очень ограниченное количество, ограниченное, как бы, по даже творческим возможностям. Конечно, у нас даже в шантропе 16 актеров, и помещается. Ну, во-первых, у нас же сейчас два здания, и второе помещение, второй наш зал такой трансформируемый, и наши спектакли не ограничиваются таким маленьким количеством людей, хотя это спектакли действующих лиц, я имею в виду, хотя это спектакли очень душевные. Вот мы совершенно недавно опять же отметили 25 лет, у нас дадут три спектакля, 25 лет. Так То с них все починалось. Да, это спектакли знаковые, с которых начинались, начинался театр. Это, например. Семен Злотников, триптих для двоих. Вот там действительно два актера и сквозь эти новеллы проходит Барт, э, поет свои песни, очень известный Барт Владимир Семенов. Значит, идет спектакль Армена Зурабова «Лика», тоже «Две сестры отношения». Эти спектакли и э, еще третий спектакль, который идет в жанре, в стиле кафе-театра на первом этаже, на чердачке у Баранже, и называется по э, названию, по цитате Баранже «Любить, пылать и быть таким, Я думала, как І до розіграшу, щоб глядачі мала можливість побачити один з цих спектаклів, так так, так. А... отримати, отримати як в разі правильної відповіді, отримати квитки і завітати в Київський комічний театр. Що, Отже, тоді озвучуйте питання. Значит, э, ой, мы очень часто делаем, кстати говоря, я очень рада, что вы проводите такую викторину, и мне приятно, что у нас участвуют на, в наших викторинах тоже на Фейсбуке. Э, но я хочу задать такой интересный вопрос, э, по, э, какую, по, по какой последней пьесе Мольера... Поставлен спектакль в театре колесо. Мне кажется, он очень простой. <laughs> ну а, отже, товарищи, Еще раз, да? а, Шукайте, будь ласка, всю информацию. Давайте відповідь на сторінці у Фейсбук и отримайте квитки. А, на, один, на одну из выставок Киевского академического театра «Колоса». Я хочу добавить, что этот что это билет пригласительный. Она присоединилась, что пригласительный билет, mm -hmm. розыгрыш. Mm -hmm. да. Мы вам очень благодарны, что вы приехали. Очень благодарны, очень интересно, очень интересно поговорить с вами. Приходите. Бажаем вам удалого, нового сезона, новых выставок, новых актеров. Спасибо большое, да. Я всех жду, и вас тоже, персонально. Спасибо. Мы всегда рады видеть гостей. Спасибо. Ну, а вы остайтесь с нами и смотрите прогноз погоды от Ангелины Маняк.